Новини Лайф за чудовий створений образ, пане владе, давайте будемо прогнозувати, що нас чекає у 2025 році. Прогноз від Влада Роса. Самое главное, нас вот, а, а, будет чекать год змеи, дорогие друзья. А змей ⁇ это самое ужасающее для Российской Федерации, Москвы, Советского Союза, Российской империи. Там всегда в год змеи начинаются быть перевороты, что-то случается. То ли революции, то ли убивают царя, как это в 1881 году. Великий царь-освободитель Александр II освободил народ от крепостного права. И как они этим не заплатили? Просто грохнули, друзья. И случилось это в марте месяце 1881 года, в год змеи. Проходит еще какое-то время, 1905 год, Помните, первая революция, она как бы не увенчалась полностью успехом в Российской империи после того, как они проиграли войну в Японии. Именно в Год Змеи, напомним, дорогие друзья, в Год Змеи они проиграли войну в Японии. 1917 год, февральская, она же мартовская революция по новому стилю, а октябрьская, она же ноябрьская революция по новому стилю. Дважды там у них случился переворот в год Змеи. Надеемся, в 2025 год то же самое будет происходить. 2000, 1929 году, через 12 лет, новый цикл «Змеи». И что мы там видим? Сталин полностью захватывает власть, всех врагов народа, ну, своих он перестреляет, имеется в виду, кто ему и проводит коллективизацию в жизнь. То есть полностью уничтожен НЭП. А знаете, очень важная эпоха, когда год «Змеи» начинается, там какой-то ужас. 41 год. Гитлер напал на, Россию, на Советский Союз. Год змеи, дорогие друзья. 1953 год. В март месяц подыхает Сталин, дорогие друзья. Тоже год змеи. 1965 год. Свержение. Прямо перед 65-м годом практически Гузми Хрущева, дорогие друзья. Тоже переворот прямо перед годом Змеи. А 77 год, я тоже так смотрел, вроде мирно прошел, там и Брежнев со всеми целовался, обнимался. Оказывается, была завершена сталинская конституция, фактически случился конституционный переворот. Да, и 7 октября 1900 1977 -го года была изобретена новая конституция Брежневская. Да? И не случайно, что 7 октября родился Путин. Отмечаем эту си... дату дальше. 1989 год, год змеи, да, друзья. Падение Берлинской стены и вывод войск Советского Союза из Афганистана. Жест доброй воли Горбачева. Понимаете? 2001 год, Украина без кучмы. Опять же, власти начинают быть тоталитарной в России. Путин захватывает НТВ, и всю власть по себя, в том числе информационную, забирает. Да, 2013 год, дорогие друзья, Украина без Януковича. Помните, там студентов побили на Майдане, после чего в 2014 году созрела революция на достоинство. Ну и вот нас ждет 2025 год. Как вы думаете, что может произойти в марте? Когда случатся у нас... Значит, затмение, да, коридор затмений был. Сначала 14 лунное затмение, 14 марта, потом 29-го солнечное затмение. Очень серьезным образом проецируется на карту Российской Федерации, дорогие друзья. Ну, я думаю, что должен случиться очередной черный лебеди, переворот. Поэтому мой прогноз 2029 год – свержение Лили Путина. Или там Путина, или тройника Путина, двойника шестерняка, но, ну, по крайней мере, я уже посмотрел этого чувака, который поздравлял с Новым годом, уже там Камчатку поздравил, дорогие друзья. Не похож. Совершенно не похож. Такое ощущение, что это какой-то блин, биоробот вообще, какие-то дамы, не знаю, дипфейк, вот это вот там все вещает и говорит о будущем. Вы же понимаете, то есть он ушел в далекое прошлое, обещает и всех поздравляет Россиян с будущим. Какой же он идиот. А Ну, я успел даже посмотреть их. Голубой огонек на России один. Все, как всегда, дорогие друзья. Военные на голубом огоньке. А, они рассказывают, там даже этот подобный, который был подстрелен нами, там тоже там, герой теперь, понимаете, там. И у них все одна и та же тема. А они борются за свою независимость, за свое счастье и, и так далее. Короче, дорогие друзья, госзвей, переворот. І вивод військ з Афганістана, то тобто з України. От мой прогноз. Ви е, говорите про те, що відбудуться зміни в Російській Федерації. Це означатиме, що Путін в кінці кінців помре? Да, просто його уб'ють і все. Слухайте, там ліві Путін, или, или... А поймайте настачого Путіна вже давним-давно ні. Вот, будете зараз починають там надо давно сміятися. Я смеюсь, например, над Гордоном. я уже полгода на своем канале. Кстати, еще кто на мой канал не подписался, Если YouTube канал «Латрос», Подписывайтесь, обязательно. Я уже полгода говорю, что в этом году война не закончится. Полгода сражался с Гордоном, вчера он не сдался. Каждый раз я ему говорил, что Гордон, он, я плюю тебе в лысину, потому что у тебя потеряна связь с космосом. Потому что, если есть волосы у человека на голове, то он не теряет информационное поле Земли и общается. У него интуиция хорошая он предсказывал нам, например, Камалу Хайс. Я предсказывал Дональда до Трампа, что точно он победит, дорогие друзья. Ну, кому можно верить? Конечно, астрологу Владу Росу. надеюсь, там сделают ваши операторы ссылочку под описанием этого видео. Влад Роску умеет. По WhatsApp всегда легко со mm -hmm. и заказать годовой гороскоп соляр или на тайную карту всегда к вашим услугам и уйдет точные прогнозы, в отличие от лысой башки Гордона. Пане Владе, певно тому у вас много волос на голове. Да, дорогі друзі не собираюсь пока ще у світі. <рес> мої панікмахі навіть больше сказали. сказали. Они говорят, що у меня почему то почали виростати нові они такі короткі і постійно начинають ростів. Моя связь з космосом тільки укріпляється. <рес> <рес> Пане влада. Що стосується ситуації в Україні, що стосується зміни а, як влади, про яку говорять, чи будуть вибори в Україні? Дорогие друзья, я вам хочу сейчас сказать, как бы, о чем договорился Дональд Трамп с Зеленским. Я сейчас могу вам инсайт просто рассказать, что выборы должны состояться 25.05.2025. И там Дональд Трамп и вместе я, и звезды видят возможное, могут там перестать, перестать стрелять уже после того, как Марс на небе станет остановиться, да, он из ретроградной фазы а начнет переходить в директную, это буквально он замрет в третью годовщину войны, 24 февраля ну, 2022 года. На небе Марс буквально остановится. Бум надеется на то, что именно в эту дату он перестанет стрелять, но это не факт, дорогие друзья, а потому что все будет зависеть от того, произойдет ли в марте месяце или в апреле ну, я вот так там, там же затмение, да, там плюс-минус месяц, да, там март, апрель, там мая месяц, произойдет переворот в Москве или нет. Если мы увидим Лили Путина, война будет продолжаться до конца года, дорогие друзья. Если Лили Путина свергнут, дорогие друзья, то мир будет уже заключен фактически после переизбрания нашего президента 25.05.2025. Об этой дате я говорил еще год назад. Да, даже я даже близко не знал никаких инсайдов а, вот, а, но если Лили путин будет оставаться у власти то война продлится до конца года и ну, его правда могут уже в сентябре тоже свалить она же там у них же всегда год зме октябрьская ноябрьская революция то есть сентябрь октябрь ноябрь то есть осенью тоже его могут свалить там тоже будет коридор затмений но хотелось бы пораньше и побыстрее но самое главное, что сейчас будет делать Дональд Трамп, снижать цену на нефть. Нефть должна стоить не больше 50 долларов, а еще лучше 40 долларов. Только после этого, даже находясь у власти, Лили Путин закончит войну. Не на что будет воевать, дорогие друзья. Короче, нас ждет все-таки год змеи. А в год змеи высшие руководители России, то ли империи российской, то ли Советского Союза не выживают. С ними что-то случается. Либо надо им менять конституцию, как в 1977 году. Чи будут обстрелы у но ночь? Ну а что, в общем, это само собой разумеющее, почему бы и нет, да? Ну, я думаю, что не будет там совсем как э, на нас лететь там 200 ракет там, или там, 1000 шахедов. Ну, что такое там полетит Х-59, Х-69 в отдельной области. Нам там. не привыкать. Так да, да хуже, чим вот я предсказував, що буде абсолютна фігня на 20 значит, декабря, но вот хуже, чим 20 декабря в ближайше Угу. пане владе, якщо звернутися до нашої глядацької аудиторії і. Порадити як астролог, окрім того, щоб підписатися на ваш канал, окрім того, що звернутися до вас безпосередньо по допомогу. І що стосується астрологічного розкладу, так би мовити, що би ви сказали, як триматися, до чого готуватися? А, нужно що что именно в 2025 году Украина победит, дорогие дорогі А ми пережили саме ужасающий, саме сложный год который только можно было пережить И мы не потеряли столько, сколько мы могли бы потерять. Когда нам полгода не давал оружие Джо Байден, когда, дорогие друзья, извините меня, но эта тварь вместе с Соливаном просто нас обезоружили. Они нам обещают очень много там, миллиардов там, на, на вооружение. Вы знаете, то, что он нам даже сейчас не додал, уходя уже со своего поста, вот он недавно нам обещал отдать 6 миллиардов долларов, которые уже окончательно, ну то есть 8, из них он только 2 дал, понимаете, и сейчас один на 25 миллиардов долларов зависает, короче, он нам не додал еще 5 с чем-то, и он уходит. И он сказал, что все он условия выполнил, понимаете. Из 60 миллиардов долларов он дал 2 или 3 миллиарда до конца года. Ну, таких тварей лживых еще свет не видывал. У них, конечно, не лучше стал президент, это абсолютный дегенерат который хочет отобрать у Дании Гренландию, хочет у Панамы забрать Канал, хочет, чтобы Канада стала, значит, 51-м штатом США, ну а Мексика вообще чуть ли там не стали они пахать и рабовать, рабовать на США. Слушайте, ну нам как-то приходится вывертываться, как-то метаться туда-сюда. Ну, наверное, будет у нас очень важная ситуация 23 февраля, в годовщину 3 года, года войны, выборы в Германии. Я вам гарантирую, победит Фридрих Мерц, uh -huh. и мы можем вздохнуть светлой, новой воздухом, грудью, всей силой. Потому что нам будет после этого пофиг Дональд Трамп со всеми его переговорами. Зафиксировала. Если придет... Да, дорогие друзья, если придет Фридрих Мерц по знакам Скорпиона, который ничего не боится, Скорпион – знак риска, смелости, тауности, uh -huh. всего угодно. И это не та шольцовская, шмольцевская ситуация, что у нас вот это угнетало последние два с половиной года войны, дорогие друзья. Так что я смотрю с большим оптимизмом, всех вас поздравляю с годом змеи. И он самый ужасающий, грозный для российской Федерации, а главное для их императоров. Смерть королю. Дякую вам, Влади, що знайшли можливість, долучились до нашого етеру. Що це зробили саме сьогодні? Очікували на зустрічі разом із вами з передешніми вас святами з передешнім новим роком. Да, дорогі друзі, з новим годом, з новим щастям, 2025 тисячі двадцять України. Саме так і буде. Влад Рос, астролог, був з нами на прямому зв'язку. А друзі, наш етер добігає до кінця. Я хочу подякувати кожному із вас, хто був протягом. 2024 разом із нами разом з усією командою новини Лайф. Ми намагаємося зробити для вас кожен ефір по максимуму інформативний, і як я завжди про це говорю, намагаємося посеред шуму усіх новин прояснити і знайти ту справжню істину. Розставити, так би мовити, крапки нади. Я кожного етеру невпинно дякую нашим захисникам. Бо саме завдяки їм я маю, я маю змогу сидіти за цим круглим столом, пити каву і спілкуватися із нашими гостями. Я хочу попросити долучитися вас до збору для наших героїв, для наших хлопців. А з підрозділу протиповітряної оборони 3-ї окремої штурмової бригади на позашляховик. збираємо кошти. Дуже якісний, необхідний для своєчасного якісного виконання бойових задань. О, зараз на вашому екрані QR-код і Далі звернення наших героїв. Вітаю вас. Ми бійці підрозділу протиповітряної оборони 3 окремої штурмової бригади. Наразі знаходимося у Харківській області, де виконуємо бойові завдання по знищенню повітряного противника. Звертаємось до вас з проханням підтримати наш збір у розмірі 500 тисяч гривень для придбання позашляховика типу Пікап. Цей автомобіль допоможе нам вчасно та якісно виконувати бойові завдання та тримати небо над вами чистим від ворожих пташок. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава героям слава, героям нашим е і захисникам слава. Невпинно дякуємо за те, що оберігаєте нашу рідну землю, за те, що бороните наші кордони, за те, що захищаєте наше небо від ворожих ракет і шахедів зі сторони Російської Федерації. Щоденно про це ми говоримо, прокидаємося і маємо дякувати. Бо, наприклад, сьогодні. Не знаю, як ви, але я прокинулася від а, повітряної а, тривоги від сирени. А, тому в чергове згадала кляту Російську Федерацію. Я бажаю кожному із вас, аби ви зустріли новий рік а, тихо і аби феєрверк. За вікном був це лише вогники, які горять у ваших сусідів навпроти. Я бажаю, щоб у вашому новому році був сміх, була радість у ваших домівках. Це важливо, бо коли ми тримаємося, коли ми відзначаємо будь-які дати, саме тоді ми живемо, і я говорю про те, що ціль Російської Федерації це зламати нас, але їм це не вдасться. Ніколи зробити, давайте про опитування, яке ми сьогодні проводили. Запитували у вас щодо того, чого чекати від 2025-го. Так буде краще. 23% 38% ні буде гірше. 39% Якось так і буде. Дякую, приємно очікувати і отримувати від вас фідбек. Я Діна Бернацька. Дякую за те, що були разом зі мною протягом 2024 року. Бережіть себе з новим 2025 До зустрічі ефір. Продовжать мої колеги. Друзі, мої вітання. Київський час. Дорогі друзі, вітаю всіх з новим 2025 роком. Бажаю, щоб він приніс на нашу землю омріяний справедливий мир. Завершення цієї жахливої. Ми вітання глядацькій аудиторії. Назвати Юлія Лутвиненко. Я вітаю вас із нашої київської студії. І разом зі мною сьогодні в цій, цій перед новорічній студії працюватиме відомий автогонщик. Ну а нині радник командуючого десантно-штурмових військ Збройних сил України, віцепрезидент автомобільної федерації України. До речі, Мачанова саме так і ідентифікують як відомого, знаного не лише в Україні гонщика. Пане Олексію, доброго дня! Доброго вечора. Сразу бы добавил Мы из Украины. Мы из Украины. Привет, Киму. Вы, кстати, редкий ага. гость в Киеве, потому что я собственно не открою социальные сети. Вы все еще как это волонтерите, путешествуете? И сейчас об этом мы поговорим. Но ввиду того, что мы говорим накануне Нового года, я хотела бы попросить, чтобы вы определили для себя ввиду того, что вы повидали в этом году самый яркий фрагмент в истории уходящего года и самый драматичный для самого себя. Видно, серьезно, журналист. крупные носки, <с большие лица на расстоянии. Да. И, ну, самый драматичный момент – это война. Э, война – это маленькие э, кусочки, череда и цепь событий, которые так или иначе касаются всех нас. И выбрать какой-то один из моментов было бы сложно. В прошлом году, можно говорить, было там про шок, когда взорвали Каховское водохранилище, дамбу в этом году какого-то такого прям вот развала, разлома не было. Я думаю, что больше всего мне в этом году тревожно было и трагично, что никакие военные события, на взгляд людей, которые все-таки за этим всем не просто наблюдают, а в них участвуют, не решаются на политическом уровне, потому что войны ведут люди в форме, а начинают и заканчивают люди в пиджаках, и поэтому камуфляжи изо всех сил ждут от э, пиджаков возможности хотя бы понять, когда и чем это закончится. Мы еще в 2004 Друзі, мої вітання. Київський час у прямому ефірі до нового року залишаються лічені години. І ми вітаємо е, усіх наших глядачів з прийдешнім 2025 роком. Сьогодні новорічний спешл від київського часу. Спасибі, що ви з нами в такий момент будемо говорити власне про підсумки року. Е, загальний, ось наш великий формат київського часу трошки от на відпочинку на новорічних канікулах. Тому, як бачите, в мене зараз нікого е, немає в. Гостях, але в гості на новий рік завжди приходить Санта, святий Миколай. Кому як краще подобається, друзі, напишіть це у коментарях. Ну і до нас також сьогодні завітав наш святий Миколай нашого ефіру. І Я пропоную разом його погукати. Отже, святий Миколай, вітаємо, заходьте вітання. Вітання Вітання, віталій! Так, а що в мішку? Мені одразу цікаво. ви щось принесли нам все досі. Досить просто. Там чіткі факти і правда. А правда для чиновників київських це поганий подарочок, а для киян це гарний подарочок. Отже, подарочок один для всіх.